Ждем коридоры затмения, лунное солнечное затмение в марте месяце. Там что-то должно такое э, неотвратимое произойти, что даст возможность потом уже на новом видке затмения уже в сентябре показать, что все государство не способно, все там все нарушается. Ну и всех поздравляю, буквально сегодня я услышал, что сведены санкции против теневого флота, значит танкеров, которые продают нефть в Российской Федерации. Это конец, это капсдес всей российской российской Федерация и всех их финансовых возможностей. Сейчас, все, все, все продукты будут скоро по карточкам, дорогие друзья. Привет, Северной Корее! Ну і власне найближчим часом до цього моменту їхнього розпаду, як ви вважаєте, чи буде продовжувати співпраця Росії з Китаєм? Зокрема, враховуючи те, що ви перед цим кілька разів сказали на рахунок того, що Росія всіх кидає, власне, чи може Росія кинути Китай, чи можливо Китай стане тією першою країною, яка кине все ж таки рано чи пізно Росію? Ну, якщо власть поміняється в Росії, то Росія кине Китай, тому що. все заинтересованы, чтобы дети учились в Европе, в Америке там, и так далее. Если будет э, режим дедушек, э, всяких там, или Путиных оставаться, то рано или поздно Китай кинет Россию. Тут главное, кого, как, как, чего там выдержать ситуацию там, и так далее. Тем более Китай понимает, что нельзя иметь дело с теми людьми, которые заключают десятилетний контракт с Индией на поставку нефти. А Индия – это главный соперник Китая. У так Російська Федерація недавно заключила контракт СІ? Дуже багато хто говорить про те, що в 2025 році знову будуть певні якісь катаклізми, можливий в тому числі новий якийсь певний штам вірусу. Як вважаєте ви, наскільки це дійсно можливо? Чи будуть катаклізми в 2025 році у світі? І чи дійсно може бути нова епідемія? Ну да, планируют эти, кстати, расисты, чтобы опять заразить весь остальной мир, бросить какой-то очередной искусственный вирус. Тем более Нептун символ вируса входит в знак Овна, и вторая половина года может действительно связана быть с какой-то пандемией, какой-то новой супер ужасной, значит, болезнью. Но, ну, ну, как бы вот такая вот ситуация. Но ну, я думаю, что таких несвобод, как было в 2020 и 2021 годах, причем в 2022, по-моему, это достигало, уже не будет, потому что народ уже приучен к тому, что ну, мы нас всех разводили, всех нас поимели, и мы теперь даже знаем высновок того, что было с пандемией 2020 -го года. Ну, в общем, там все было ясно с этим ковидом-19. Просто людей засадили непонятно куда вообще ограничили полностью их свободу, все конституционные возможности. Ну, это просто смешно было, когда я сам летал в самолете в маске, да, вот что там сидишь в самолете, там прекрасная вентиляция. Какая маска вообще? Ну, это полный был идиотизм. Конечно, никто на это уже больше не пойдет. Один раз уже было хватит, и я думаю, уже больше такой, такого не проиграется. Поэтому наш там, хоть и В журналі Економіст прогноз Амасонов на 2025 год був шприц. Они задумували це зробити значит, епідемію? Ну, нічого не получится у них друзі. Эта епідемія не буде такая широкомасштабная, як була Іспанка і 2020 тисячі год. Дякую вам за прогноз. Ну, як ви вважаєте, цією зимою в Україні чи продовжиться блекаути вимкнення світла зокрема? Да, у нас ждет очередная волна уничтожения Украины в ближайшее время. Самый опасный аспект у нас вблизи 21 декабря. Следующая волна этих ракет Российской Федерации. Поэтому где-то вблизи 20, 21, 22, 23 декабря будьте осторожны. Да? И очередное, значит, может быть вот такая вот ситуация. Ну а если кто нас смотрит во вторник 17 декабря, то весь день вы будете сидеть со светом по всей Украине, с чем я вас и поздравляю. Мы очень быстро оправились от предыдущей атаки дронов и шахедов и ракет по нашей стране. Прекрасно, когда ощущаешь, что 17 декабря вся Украина будет сидеть со светом целый день. Так, це дійсно дуже хороша новина. Ну і, власне, давайте поговоримо із вами вами іще, зокрема, про орешник, якому зараз досить полюбляє лякати Путін. Чи може летіти орешник не з території Російської Федерації, а із території Білорусі. Де да яка різниця? Він хоч з Білорусі полетить, хоч з території Росії, його невозможно відбити тими системами. который находится у нас в Украине. Вот, поэтому нам параллельно, абсолютно. А другое дело, чем он будет начинен, если будет ядерным оружием, то это сразу же капец в Москве. Туда полетит все, что полетит. Это конец. Мы только ждем, когда они по нам ударят орешником с ядерной начинкой. Потому что, да, пострадают люди, но не столько много, как бы хотелось, все равно все сосредоточено. А с другой стороны, ну просто орешник, который будет начинен обычной взрывчаткой, но он не достигнет своих целей. Он абсолютно неточный, плюс-минус 300 метров расхождения по точности. А поэтому пускай они принимают решение, либо капец их власти, и тогда Запад уже конкретно уже уничтожит все бункеры Лили Путина и всех их этих вождей там всех этих 70-летних людей, там Юрий Юрика там Ковальчуки всякие сидят там, а, кто, которые задумали войну там всякие Патрушевы, Сергей Королю по всем им достанем, всех уничтожим. Так говорит э, НАТО и это непри, неприемлемо. Ну, могу сказать только одно, что э, Китай договорился с Америкой, что расисты, при, не применяют ядерное оружие, буквально это случилось <coughs> в этом месяце. Иначе Китай просто перестает им э, давать юани, помогать им финансово вести войну, давать станки и так далее. Э, то есть, э, ну а если они ударят просто обычным орешником, э, никуда это не долетит, там просто точность 300 метров. Это, понимаете, ударить по стадиону и промахнуться мимо двух стадионов, примерно, я бы так сказал. Ну, і давайте завершимо із вами на приємній ноті. Можливо, якісь є позитивні новини, які дійсно будуть для України до кінця року. Дорогі друзі, я следим за Кримом. Я считаю, що у нас зараз дуже цікава операція, прям, либо прям под самий Новий год, либо а, сразу після нового взяття Криму. Дорогі друзі, я абсолютно уверен. После взятия украинцами Крыма война закончится. У нас есть Д2 до 20 января. Если мы успеем взять Крым и выдержать его до 20 января, у нас будет позиция силы на переговоры.